Дякую, що ви залишаєтеся з нами телеканалі Київ. У Прямому ефірі продовжується програма громадська приймальня». Маємо другий блок. Традиційна це порада лікаря. Сьогодні, як у перед лаками рекламою зазначало, у нас. А, ми будемо піднімати тему стоматології, зокрема захворювання ясен. А якщо в зубах відсутні дірки та пломби, це ще не означає, що з вашою ротовою порожнену немає ніяких проблем. Дуже важливо також не допускати захворювання ясен, тому що вони сприяють підвищенню різних ризиків для людського здоров'я. Медики вважають, що приблизно у дві третини всіх дорослих є проблеми з яснами. від яких можна було захиститися. За мить і ми розповімо, як запобігти розвитку даних захворювань. У нас у студії сьогодні Наталія Іванкіна, лікар пародонтолог Сьогодні у нас тому, будь ласка, ми готові а, піднімати всі ваші запитання. Одразу телефонуйте, тому що ви просили цю тему. Ми частіше якось говоримо більше там про каріус, ще якісь проблеми. А з ясними на превеликий жаль, дві третини такі мають проблеми а, з цим. Можливо, навіть і інші цифри ми зараз почуємо від лікаря. Будь ласка, 223 09 71 Наталія, я рада вас вітати. Добрий день. Здравствуйте. Ну це правда, так я хочу одразу у вас зазначити, що багато хто з нас вважає, що не маючи якоїсь дірки відчутно вже ну як варіант, вже глобально. але насправді це не означає, що немає проблем із іншими захворюваннями, зокрема проблем і захворювання ясен. Наскільки вони є, ну скажімо так, небезпечними, хочу від вас почути, тому що ми е, часто можемо почути, що е, тільки починаються проблеми з яснами, це недовгий шлях до моменту, якщо не лікувати до того, що може бути навіть втрачено зуб. І наскільки от точно є, що у е, дві третини населення мають такі проблеми з яснами? Наскільки це правда? Ну дійсно така статістика є. Допустим, ми проводили слідування. Исследование... за 2009 год э, в Украине проблема с деснами существует у 85% угу. населения. Это ведь больше, чем... Совершенно верно. То есть здоровый парадонт, если мы говорим о тканях угу. парадонта, существует всего у 15% населения. О чем это угу. говорит? Допустим, я в день могу принять 5 пациентов. Из угу. этих 5 пациентов у 4 будут проблемы с деснами. То угу. есть это очень-очень большое количество. И почему-то пациенты очень мало обращают внимание на то, что у них больные десна. Почему-то... Действительно, как вы и сказали, если есть проблема с кариесом, они сразу бегут к стоматологу, если болит зуб, если болит десна, они пытаются как-то самостоятельно решить эту проблему. К сожалению, это неправильная тактика. Самостийное шоу, ромашкой полощуть, выбачу, что так кажу. Принципе, таким, есть чином, такие да? методы лечения среди ну, нашего Ну Сами населения. люди так роблятся. Или... Хорошо, если это будет ромашка. Ромашка, она ну, безобидная, скажем mm. так, относительно тех химических составов паст, которые люди сами покупают в аптеках, им продают эти гели, пасты, ополаскиватели, mm -hmm. и они доводят свои десны до такого состояния, что потом стоматологу очень сложно бороться с такими состояниями десен и полости рта, как дисбактериоз и запущенная стадия пародонтита. То есть залечь до такого состояния, что потом доктору очень тяжело. Ну и так. Да. Uh -huh. uh, поэтому, якщо та пацієнта безпокоїть, то uh, за заболе... дивіться, ну, ж таки, нас ну навіть по собі ми ж можемо орієнтуватися, можливо, щось і бентежить, але ти не знаєш, тому що ну ми так звикли, поки вибачте, крові немає, ну да. це правда. Ну це я вам так. кажу, які от чесно. Да. Ти думаєш, та ну, може там якісь механічне ушкодження зробив. Хоча знову ж таки, це може бути не механічне ушкодження. а може ти щось кисленьке з'їв, так і воно там відчулося. А насправді там дійсно вже може бути велика проблема. Як зрозуміти, що там реально щось таке, що ну викликає. педозры и требуется вернуться до лекаря? Ну, во-первых, существует у нас график посещения стоматолога вне зависимости угу. от того, есть угу. ли у вас проблемы. Минимум два раза в год. То есть каждые шесть месяцев нужно приходить к стоматологу на прием, угу. на осмотр. И во время этого осмотра доктор делает осмотр не только зубов, есть ли на них кариес, как стоят пломбы, как стоят коронки, как стоят виниры, брекеты и так далее. Он смотрит на состояние десен. Если есть какие-то подозрения угу. на то, что у этого пациента могут возникнуть проблемы с десной, этот момент акцентируется, и пациенту сообщается о том, что в этом месте есть заболевание, его нужно проконтролировать. И выявляется причина. То есть, если вас ничего не беспокоит, просто пришли на профосмотр, посмотрели, доктор сказал: поздравляю вас, ваши зубы здоровы, ваша десна здорова, и пациент еще полгода может не ходить к стоматологу при условии хорошего ухода домашнего. Угу. То есть, если что-то забеспокоило, допустим, заболела десна, но вы знаете, что вы чистили неаккуратно щеткой или поранили ниткой, можно. Зайти на прием к стоматологу, mm -hmm. но ну, как делают наши пациенты, они не идут на прием к стоматологу, они самостоятельно пытаются опять же пополаскать ромашкой каким-то ополаскивателем. Вот. Если в течение 7 дней проблема не прошла, не прекратилась, допустим, или кровоточилась, mm -hmm. или... А діх дісна то треба знайти доктору. Якщо є такі стани? Я от коли там дивилася щось тіло новеньке знайти, бо ми правда, цю тему піднімали. Треба піднімати дан теми. Ми там різні аспекти. Ми зараз ще про про гінгів, з вами. Наскільки ці захворювання, яка суттєва різниця між ними? А якщо от є такі стани, і до нас коли телефонувала дозвонювачка, і хочу що ви ще раз на Вона каже, що в неї всі ясно, як припухлі, тобто буває таке. Вона каже, що це не пов'язано там з чисткою чи ще з чимось. Бывают периодичные, когда припухлись, и они так, ну, чутевый такой болевой синдром, появляется. Что это может быть? Ну, во-первых, пародонтит это заболевание, которое, как мы врачи говорим, полиэтиологическое, то есть какой-то конкретный возбудитель а -а -а -а. не вызывает не... это заболевание. То есть есть очень много причин. Угу. Да, есть микробный фактор, допустим, подросток плохо чистит зубы, и у него угу. тогда, естественно, возникнет воспаление десен, гингивит. Но есть люди, которые идеально чистят зубы, и у них все равно есть пародонтит. Во-первых, нужно а, уточнить у этой пациентки, каков ее общий статус, так сказать, mm -hmm. а принимает ли она какие-то лекарства, в каком состоянии ее гормональный mm -hmm. фон. А возраст от, очень тоже важен для того, чтобы правильно поставить диагноз. Особенность mm -hmm. это касается женщин после 40 лет. То есть там проблемы с десной возникают чаще, чем у мужчин в два раза. Mm -hmm. вот, поэтому а, даже прием... А, группы препаратов, которые являются блокаторами кальциевых каналов, то они могут вызвать воспаление вот такое генерализованное, то есть все десна отекают, все начинают болеть, и даже пациенты отмечают, что десна как бы зудят. То есть ну, это может быть... может быть... Да? Совершенно верно. То есть э, есть препараты, которые очень серьезные, например, э, применяются при эпилепсии. То есть mm -hmm. мы тогда, как врачи, наблюдаем симптоматическое воспаление десен. То есть это как результат лечения вот этими препаратами. И, к сожалению, врачи часто, пока не заканчивают курс лечения с этим пациентом, мы просто симптоматически снимаем эти симптомы. И только после отмены препаратов нормализуется состояние Вот такие наши ясные зубы, зубы скажут, так подавись на зубы, и можно стан загального организма. А ясно, настолько они тоже отображают какой-то чутливый организм наш, выходит так. Совершенно так? верно. Плюс по состоянию mm -hmm. десен мы можем пациента направить на консультацию к смежному специалисту. Угу. Допустим, у меня есть пациенты, которые никогда в жизни не проверяли уровень сахара в крови. И они угу. просто ходили на профилактический осмотр угу. к другому стоматологу. Когда они попали ко мне, первое, что я сказала сделать, это пойти к терапевту и сдать анализ крови на сахар. Потому что, возможно, по состоянию ваших десен, я подозреваю у вас заболевание сахарный диабет. И действительно, пациенты ходили сдавать а анализы. А что там с теми ясными? Там они там какие-то Они а, отекают, а, они а, начинают кровоточить. Очередь, да. очень сильно ну, опухают, как мы говорим да. простым языком, под, понятным для пациента, угу. начинают расшатываться зубы, начинают, появляется неприятный запах изо рта. Угу. То есть вот эти все симптомы, пациенты их не связывают с общим состоянием угу. организма, а это зачастую всегда проявление какой-то болезни. Так, ну, продолжим, мы едем звонить, вы в эфире. Нічого страшного, 223-09-71, Будь ласка, ми чекаємо ще 223-09-71. Той, хто не дочекався, теж може ще раз зателефонувати. Маємо час, той, хто ще хоче почути свою відповідь. Не обов'язково ну, проясна хочеться взагалі, тому що це проблема досить цікава. Ну, цікава з огляду стоматології і важлива. Але якщо у вас є інші якісь питання про стоматологію, будь ласка, Наталія готова теж буде дати вам відповідь. Передзвоніть той, хто не зателефону не... не дочекався. Так, дивіться: гінгівіт, парадонтит, це абсолютно. Чи вони якось взаємопов'язані всі, щось чомусь передує, якесь захворювання? Ну, В принципі, так і є, це група велика заболівань заболівання, ткані парадонта. Тобто парадонт це все, що окружає наш зуб, м'які ткані. Зараз ми вам продовжимо, є де можливо, той, хто трубочку не дочекався. Ви в ефірі говоріть. Здравствуйте, я відповідня від предведчого дождався. Ви знаєте, теж случайно. Мужчине 35 лет, тоже есть немного кровотечения. Врач посоветовал не, не доверять современным методам лечения мазем, а лучше больше природным, то есть витамина лимон, квашеная капуста. Насколько она эффективна для укрепления... Мы Мы чекаем далее, будь ласка. 223 09 -71. прошу. нужно ответить на этот вопрос, да, прокомментировать. <говорить> ну, в принципе, <говорить> э, советовать как-то заниматься только лечением натуральными способами очень сложно. Вот. Но Ну, вибачте, якщо там же зуб випадає і кровоточить так, я не знаю, яким чином може допомогти капуста. При всій повазі до цього продукту, який дійсно є просто незамінним. Ну, правда. <говорить> ну, да, собственно... капуста це а лимон так ми взагалі мовчим. Ну, але ж прошу про Наталію. Але дякую, що трошки привнесли в наш ефір таких позитивных эмоций. Но да. я могу поддержать нашего пациента только в том, что его доктор э, говорит, в принципе, правильные вещи. Не нужно увлекаться химическими методами да. лечения дома, нужно да. прийти хотя бы, чтобы доктор поставил да. диагноз. И тогда уже, конечно же, делать акцент на каких-то натуральных ополаскивателях или каких-то продуктах. Может быть, действительно это вам поможет, но только в комплексе. И действительно после диагностики у доктора. Самолечением нельзя заниматься в любом случае, чтобы это не было. як ми вже Якби так можна було взяти лист, капусти, прикласти, прикласти до того міста, яке болить і воно б пройшло. Я думаю, що цей продукт занесли в червону книгу. Так, 223 71 Ми чекаємо ще, будь ласка, ми сьогодні говоримо про захворювання ясен. Ми повертаємося до гінгівіту і парадонтиту. Ви зазначили, Анталочка, що це група суміс. Ну, це група заболівань. І вони відрізняються різними симптомами. Uh -huh. Допустимо, гінгівіт завжди. предшествует пародонтиту, uh -huh. потому что если гингивит не пролечить, возникнет собственно пародонтит. То есть uh -huh. когда возникает гингивит на десне, она отекает, там собирается больше налета, она краснеет эта десна, и пациенты отмечают болезненность и невозможность почистить. А uh -huh. можно я вот себе да. наведь, чтобы вас не было, себе да. занатувало. А чем чи можно чистить эти зубы? Когда есть... проблемы так. я отвечу так не можно а нужно, нужно. то есть Треба, обязательно да? если кровоточить угу. десна не нужно бояться того что мы ее травмируем больше потому что десна воспаленная она м, напоминает по своей структуре бархатную ткань и угу. на бархатной ткани очень легко оседает пыль. Да, правда? Правда. Ее да, нужно чистить. Правда. А здоровая десна она как атласная, она ничего на себе не задерживает. То есть, если появилось воспаление, это место нужно чистить и тщательно чистить. Но делаем акцент на том, что щетка зубная должна быть мягкой угу. и делать правильное движение. То есть, если мы щеточку поставили на зуб, Рядом с десной мы делаем такие движения, не отрывая щетку от зуба. То есть это очень мягкая, легкая чистка, но она должна быть. Если мы не будем вообще чистить тот зуб, который с воспаленной десной, через неделю мы получим очень серьезное воспаление, собственно, с которым будет уже сложно справиться. И иногда нужны будут даже антибиотики. Поэтому можешь петедали инфекции, заплатить. Совершенно верно. То есть, чем дольше налет находится на зубе, тем глубже он пробирается под десну. Чем он глубже пробирается, там живут бактерии, которым сначала нужен кислород, а потом становятся все равно, да, они становятся анаэробными, то есть им не нужен кислород, и они прекрасно себе размножаются под десной. Если это не убрать, воспаление само не пройдет. Пока у нас налет поверхностный, мы его убрали, воспаление мы тоже можем убрать. Еда Дзвоневич, мы ради вас чуть-чуть говорить в эфире. Добрый день. Добрый, Добрый день. день, прошу. Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. Я ходила к доктору, лечила зубы. Угу. Не хочу делать ему рекламу, хотя антиреклама это. И внизу он мне поставил мост на двух зубах с левой стороны, и, и, и по-моему, поставил наоборот, потому что у меня попадает пища, и я только, извините, за подробности могу только пальцем вытащить. А потом сверху удалил два зуба и поставил так называемую бабочку. Я ничего не я разумею, но этой вы стороны. И получается, что я сейчас постоянно прикусываю щеку, я пошла к нему, он мне предложил клык подпилить, здоровый причем. Я сказала, и сейчас вот не знаю, что к нему мне как-то вроде и неудобно, он ни в какую не угу. хочет. Я говорю, надо что-то с протезом делать, и а не клык живой. Угу. <пілівать>. Не... Дуже так хороше, в... дуже хороше запитання. Дуже... Сьогодні якісь... Супер, дякую, що ви зателефонували. Зараз якийсь сьогодні театр абсурда От слухаєш і не віриш, що таке може бути. В першому блоці там прізвища понаплутували. Одна й та те сама теска. Можливо, якщо чули нонсенс, людина тепер залишилась без майна, бо переплутали все. Тут теж переплутав. Не так... Що тут відбулося? Бо я не розумію цих термінів, метелики і так далі. Так, я так розумію, що було проведено протезування і дозвонювач. попросила нас прокомментировать или посоветовать, что посоветовать, что ей дали робить, а ей там пропоную клик подпылять, потому что оно там не каким мужчинам неправильно. Ну, во-первых, я а, как парадонтолог вам посоветую правильно нашим Угу. Слушателям, так сказать, зрителям посоветую правильно ухаживать за мостами. То есть, если э, все в порядке с э, бабочкой, как сказала нам зрительница, или с мостом, нужно его чистить не только зубной щеткой. То есть, есть специальные суперфлосы, которые чистят под э, тем искусственным зубом, а который доктор. может быть док так, доктор. что он неправильно ну, Я, я не могу комментировать работу доктора, ну, я, к сожалению, ну, я ее не видеть. вижу. Видите. Да, бывают такие угу. случаи, когда э, протезирование проводится некорректно, и пациент ощущает при этом дискомфорт. Но нужно проверять, проводилось ли лечение в комплексе. Если пациенту сделали решение какой-то mm -hmm. локальной проблемы, mm -hmm. возможно, существует перегрузка в, в других участках. Возможно, с этим связаны э, mm -hmm. те случаи, что она накусывала чеку. Я не могу сказать, что было. Вот. Но обтачивать здоровые зубы я абсолютно не рекомендую. Есть сейчас современные методы лечения, если а, вы располагаете возможностью, я советую вам сделать, а, в, я так поняла сверху отсутствует один зуб, поэтому поставили бабочку. Бабочка это такая специальная конструкция, которая вот искусственный зуб, он на двух соседних крепится, угу. и два соседних они, они обтачиваются, как для мостов, и если отсутствует один зуб, его можно имплантировать, поставить угу. имплант и не нужно трогать здоровые зубы абсолютно ни в коем случае. То есть, в 21 веке такой метод лечения это уже абсолютно нормально, как поставить пломбу на зуб. То есть имплантация, я имею uh -huh. в виду это. Что касается нижних зубов протезированных, их нужно обязательно очистить. Запомните, что те зубы, которые являются опорой для моста, они тоже подвержены риску пародонтитов, то есть воспаления десен. Uh -huh. Особенно, если там забивается пища. Запомните такое простое правило зубы покрытые коронками, между ними есть э, пространство, это супер зубы, для них нужна супер нитка. Приходите в магазин и говорите, дайте мне, пожалуйста, супер флос, супер нитку. Она состоит из трех частей, там есть лесочка, есть угу. такой шнурочек, и специально чистить. Если вам будет интересно, вы можете в магазине посмотреть, это очень легко проверяется, как его для себя выбрать. Можете позвонить нам в клініку, я вам розкажу, как це діла, или покажу. Вот, собственно, і етаму ж діяти кожний вечір. Але вточувати нічого не треба. У вас там було запитання? Краще ще кудись зверніться, покажіть. І це питання, коли люди говорять, що мені не якось незручно перед тим лікарем, який лікував. Ну, вам незручно можливо, але ви ж розумієте, що це ваші зуби. Ну, чесно, правда, якби це не було. Скажіть, мені будь ласка, як лікуються От гінгіт, гінгівіт, можливо, як взагалі такі захворювання лікуються. Я навіть чула, що часто буває так, що доводиться якісь навіть такі втручання робити, ну, не те, що там операція, але доводиться якимось yes. чином і лікарям хірургам долучатися. Совершенно верно. вірно. Тобто є методи лічення, які діляться на дві великі групи. Є хірургічні методи, собственно, хірургія дійсен. Є метод. не то есть когда мы симптоматически убираем все симптомы пародонтитов, гингивитов и других заболеваний десен, которые угу. существуют. То есть я занимаюсь лечением не хирургическим, угу. когда приходит ко мне пациент, он попадает в нашу клинику на диагностику, мы ставим диагноз, почему этот пародонтит у него возник, и снимаем воспаление, то есть мы удаляем все-все-все, что может мешать нормальной работе десен. А потом, если нужно, если существуют какие-то глобальные большие проблемы, долучаются. Наши mm -hmm. хирурги, и они уже делают вот эти все лоскутные операции, mm -hmm. подсаживают десну. Десна очень капризная, мадам, если она однажды ушла. от зуба вона вернуться не захоче, чесно вам скажу. Це заболівання серйозні, намного чем кариес. то тобто есть ми повинні об этом пам'ять. Бачте, всі каріс, каріс. Окрім карісу, але так гарно вас зазначили, що якщо вже пішла, то пішла на Ну, вибачте, так. Ну, можна... Метафори в ефірах, але дуже красиво. Так, е, тоді зрозуміло, особливо, якщо в чоловіків з'ясами проблемами, вони одразу зрозуміють, про що це. Кажіть у ефірі, останній дзвінок у цьому блоці, раді вас чути. Ви в ефірі говоріть, будь ласка. Так, если вы нас это говорите. Алло. Прошу, вы в эфире. Алло, здравствуйте. Добрый день. Алло, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, ответьте мне на такой вопрос. Моему сыну три года назад удалили зуб. А -а -а. Внизу. Потом он поставил мост. А теперь растет на десне какая-то кость. Прям похожа на зуб белая. -а -а. И твердая. Мы зрозумели. Ну, мы с э что дружим делать дружим или дружим. что это? Да, что-то такие еще рубы. Так а, ну, скорее всего, что э растет, если с внутренней стороны твердая на ощупь, это действительно костная ткань, называется это экзостоз. Вот, mm -hmm. а я не могу сказать, что. Это прямо какая-то проблема, если она мешает человеку, ее можно убрать. Mm -hmm. Не буду рассказывать, каким методом. Нужно обратиться к врачу-хирургу в прямом эфире. Такие методы объяснять не буду. Вот, но действительно ее можно убрать, все очень легко и быстро за одно посещение можно сделать. Если это мягкая на ощупь ткань, это разрастается десна. Нужно смотреть, как коронки прилегают к десне, возможно, коронка травмирует десну и mm -hmm. десневая ткань она реагирует и разрастается. Но скорее всего, что в общем-то это, это экзо Да, экзостоз. Либо же э, есть это и еще выхода. выходит. Да, это такой, как костный нарост, он покрыт десной, то есть и пациента mm -hmm. он сильно беспокоит. Вот. Mm -hmm. Бывает еще ситуация, когда доктор очень плохо некорректно удалил зуб, так сказать, mm -hmm. и какая-то часть зуба осталась, маленький корешок, mm -hmm. и этот корешок он через какое-то время начинает проталкиваться и выходит сам. То есть мы, но тогда мы чувствуем острое, то есть он mm -hmm. уже прорезался, вот как будто зуб прорезывается, только часть корешка. И такое тоже может быть. Пациенты в шоке приходят, думают, что у них режутся опять зубы. Мы делаем о, фэнс. диво! <laughs> да. 36, там 38 лет, зубы растут. Если такие есть, вы нам тоже телефонуйте. Мы будем вас... Ну, я жертвовала, такого не может быть. Ну, да. Есть у нас пациенты с атипичным количеством зубов, есть люди, у которых 33 зуба. А, ну, це не неинтересно, 33. Вот ну, да. а бы сказала 34. Бывает и 34. Есть количество зубов, которые... Сверхкомплектные мы таких называем. Особенно это у детей выявляется при диагностике. То есть, у них uh -huh. есть молочные зубы, постоянные uh -huh. зубы и сверхкомплектные, которые тоже разбросаны по кости. Они, возможно, никогда не прорежутся, но они есть. Uh -huh. То есть, uh -huh. и они могут повторять форму резцов, форму клыков такое тоже может быть. Ну, так я розумію, всі пішли дивитися ротові порожнени своїх дітей. Цей блок ми завершимо. Дуже рада була вас бачити, ніколи не думала, що про зуби можна так говорити весело. Чи... Ну, приємно. Ну так має бути. Тоді до таких лікарів просто не страшно йти. Не бійтеся лікарів, особливо чоловіки. А про ясно пам'ятайте, це така пані, якщо вже... Пішла, то пішла навіки. Про це запам'ятайте і будьте все таки чутливими і бережливо ставтеся до зубчиків. Наталія вас завжди рада бачити. Обов'язково побачимося. Наталія Іванкіна, лікар-парадонтолог, була гостем другого блоку. Ми переходимо до третього блоку. І сьогодні поговоримо про шибану, про мистецтво виготовлення картин із пресованих квітів, яке вже відомо, до речі, три тисячоліття. Зародилося воно в Японії. В Україну прийшло близько 40 років тому. У наступному блоці для всіх вас майстер-клас слора вітражу різновото шибани створимо промагайте.